Всем приветики! Я Вика Гади, сейчас я буду снимать видео, ну как бы, показывать, как я открываю эту коробочку. Она совершенно из другого города. С мне передала его моя крестная на Новый год. Сейчас я буду это делать. Вот я, вот ценник. Тут написано. Белла Биста. Так мне, конечно, жалко очень эту коробочку, и я думаю, что я что-нибудь сохраню Но я нее. Там конфет, скорее всего, я отрезаю ленточку. И тут еще снизу есть такой конценинг. И просто так отрежу. С двух сторон. Ее... Вот. Тут нарисовано очень много разных конфеток. Какие-то разные всякие. Сейчас я стараюсь открыть. Она почему-то не открывается. Сейчас попробуем. мы открыли и вот вау разные конфетки ну, тут не один слой тут еще одни какие-то а, ну, тут такие же конфеты И вот, думаю, то, что их скоро лучше тут не останется. Так, пишите мне в комментариях внизу, внизу, что мне еще написать, ну, рассказать еще мне будете, какие видео мне еще снять. Ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал сверху, Вика Гада. Всем пока, спасибо, что провели со мной время.